Шановні друзі, якщо ви постуєте, саме для вас наша гостя перша підготувала порцію смачних і корисних рекомендацій. Це будуть рецепти приготування пісних страв. Саме зараз, шановні господині, готуйте записнички, будемо поповнювати склад рецептури сьогоднішньою порцією. Катерина, доброго ранку. Шановні друзі, я хочу нагадати, що у нас у гостях Катерина Краковська, майстер виробничого навчання Миколаївського професійного ліцею торгівлі та. Ресторанного сервісу. Отже, Катюшо, ми продовжуємо спілкування, так? Да. тому що ми розпочали, у нас попереду були е, вже багатенько таких зустрічей із корисними порадами сьогодні нова, <рес> нова, так? Порція. Так, <рес> нова порція. Ми зупиняємося на тому, що вже є підготовлено у холодильниках господинь. Ну так, да, щоб це було економічно вигідно і полезно теж. Вот. Ну, с чего мы начнем? Давайте начнем так называется, рататуй. Так, пер пер может быть... Первое блюдо, которое у нас вот сегодня в качестве предложения для постного завтрака, это ротатуй. Он очень классный. Знаете, дорогие друзья, почему? Потому что это те самые овощи. Нас немножко отпугивает понятие ротатуй, потому что, кроме мультикомплектационного -э образа, да, тем не менее, давайте мы поговорим, какая кухня предлагает это блюдо. Наверное, это французская кухня предлагает им много разных вариантов приготовления, много разных вариантов подачи есть. Но, скажем так, вот может быть часто видели кружочками, когда все нарезано и запекается. Это все очень вкусно, но если у нас сейчас в морозильных камерах есть овощи, да, которые мы с лета заготавливали, и, под, и когда мы замораживаем, мы, естественно, нарезали их, да, mm -hmm. когда перец салатный, или спаржа, или болгарский, там, ну, в общем, mm -hmm. все варианты. Просто можно обжарить предварительно и потушить. Это очень полезно, это очень вкусно, и если... Вот как для поста, да, это великолепная Конечно, одно, да? находка. Катюш, можно сказать, что рататуй – это то же самое овощное рагу наше? Да, ну, можно рагу, сате, или там еще бывают названия, mm -hmm. но... Да, я бы так сказала. Но вот если и вариант, например, кружочками все нарезано, тоже как бы, вот это, наверное, специфика Рататуэ так. Вот так вот, да? да. Это классический, ратату, классический да, так да. вот подается. Но, тем не менее, мы говорим о том, что упор мы делаем на замороженные овощи. Это mm -hmm. то, что сейчас можно Актуально открыть это. холодильник и взять то, что сохранено с осени, и использовать. Если, например, другой будет состав, не классический, можно, это имеет место быть? Все, что есть в холодильнике, вот да, можно там докупить пару грибов, например, или картофеля mm -hmm. добавить, и тоже это будут и овощи, и витамины. И будет вам счастье, и вкусно. И будет счастье, полезно. Да? Так, Итак, подходим непосредственно к вот, операции приготовления. Он красиво выглядит, он невероятно пахнет, студия тут у нас наполнена ароматами, но что, зачем мы делаем? Ну, смотря какие у вас есть овощи если например э замороженные там спаржа или капуста брокколи да это быстро э овощи быстрого приготовления если картофель нам надо его предварительно обжарить чтобы он с овощами которые грибы спаржа быстрее приготовился вот поэтому просто мы все должны предварительно обжарить а потом все протушить мы тушим в собственном соку или мы добавляем? Добавляем туда... томатика чуть-чуть или если и помидоры и перец они могут пустить много жидкости и можно в этой в этом соку и протушить. Так, Кать, как правильно размораживать овощи для того, чтобы они не потеряли свои свойства? Потому что замораживать умеем, а вот размораживать я знаю, что технологи говорят, что там надо соблюдать вот эти этапы для того, чтобы овощи были для нас ценными все-таки питательными. Ну, я, я считаю, что при комнатной температуре больше сохраняется витамина, не надо там, там может, воду кто-то угу. будет Горячую, да. да, да не да. надо. То есть при комнатной температуре просто пораньше их выложить, и чтобы вращать. Считать время приготовления и все так итак дорогие друзья именно сейчас именно для вас вот такой вот рецепт классического рататуя давайте мы посмотрим и какие ингредиенты зачем предлагаются и если сейчас есть у вас возможность записать обязательно это сделайте итак у нас ротатуй классичный Один баклажан, од, одне цукіні або кавачок, 200 г помідорів, один перець болгарський, одна цибуля, дві столові ложечки олії, 2-3 зубчики часнику, сіль та перець за смаком, а ще зелень. В принципі, як сказала наша експерт сьогодні, ви можете накопичувати цей склад рататуя так, як є у вас і як у вас виходить. В принципі, зверніть увагу, що тут овочі це основа цієї страви. Якщо можливо, немає, а можливо, хотілося б якось додати по-своєму, будь ласка, робіть, і це буде лише плюсом у вашій страві. Смачно, красиво і корисно. Але сьогодні наша гостя прийшла до нас не лише з класичним рататуєм. Тут ще одна страва, яка неймовірно також пахне. Сьогодні зранку наша творча група, ну знаєте, так от трохи збадьорилась, тому що після свят ми переходимо знову таки до постного такого раціону, і е, цей постний раціон не менш смачний, ніж такі звичайні страви. Катюша, що це в нас? Это очень простое, очень быстрое, очень вкусное блюдо. Это картофельники с грибами. Для того, чтобы приготовить, нам нужно просто отварить картофель, обжарить грибы с луком. И вот картофель, когда мы сделаем картофельную массу, просто зафаршировать грибочками, сформировать, можно там круглый, можно квадратный, можно любой формы и жарить на растительном масле. А пюре вот это картофельное, оно в какой, какой консистенции должно мы, быть? Мы когда отварили картофель в кипящую подсоленную воду, мы закладываем картофель, потом мы слили воду и желательно, чтобы воды было очень-очень мало. И когда мы протерли эту массу, она должна быть как такая густенькая да, да густенькая а не мягкая чтобы есть, картофельники да. не вот наше обыкновенное пюре, только еще гуще, да? Еще как гуще, как да, но мы как в наше картофельное пюре добавляем Ма угу. молоко угу. или масло, масло да. сливочное, ничего не добавляйте, вот просто вот это вот масло такое должно Понятно, когда мы обжариваем, надо ли как-то вот класть, например, на салфеточку? На салфеточку, да, чтобы этот жир так салфетку приправил. Стекал. Да. А, Кать, вот это блюдо, это вы имеете в виду все таки это будет завтрак или это можно сделать на обед, на ужин, потому что оно очень калорийное, <laughs> несмотря на да. то, что... Да, несмотря на то, что здесь все-таки овощной да, состав самое главное, а, ну, да. Но, тем не менее оно жареное. Обжаренное оно во фритюре? Не, можно основным способом, просто так. В маленьком количестве. Просто обжарить. Итак, да. по питательности все-таки мы предлагаем это как завтрак или обед? Ой, я даже не знаю. Если бы мужчина, я бы, наверное, может быть, и на завтрак. А да, да. если бы девушки, то это, наверное, уже на обед. Все-таки, да? Да. Так, понятно. Потому что вы посмотрите, дорогие друзья, как красиво это все еще и оформлено. Обожаю людей, которые действительно эстеты во всем. Ну и поскольку у нас специалисты такого учреждения, которые предлагает ресторанный сервис, зрителям телеканала Николаев невероятно повезло, потому что именно в нашем эфире вы можете видеть работы, вот такие вот рядовые работы специалистов, которые предлагают свои вот результаты своей работы в ресторане. Вот посмотрите, здесь вот такие вот отпечатки, они, казалось бы, вот такие вот мазки, но тем не менее это соус какой-то, как Да, это соус можно использовать зелень или, или шпинат или ну, там, соевый соус ну, то есть разные различные есть которые в продажах продаются то есть, это так для декора для украшения можно там если дома можно не использовать вот вы видите как вы легко так говорите это в качестве декора однако я знаю что когда выпускаются ваши студенты прежде всего вы обращаете на то как правильно это все оформлено как необычно те же самые наши картофельники да это то что мы знаем, драники, вариантов много, картофельных таких вот оладушек. Тем не менее, подача – это каждый раз новое какое-то веяние. И тут обязательно вы предлагаете порцию овощей, ну, овощной палати. Да, для, для красоты, наверное, больше, потому что хоть у нас в ресторанах популярность сейчас минимализм, да, то есть mm -hmm. огромные тарелки, там. Да. но все равно и посередине какая-нибудь точечка, которая очень дорогая. Все надо как-то, чтобы место занимать и ярко, и весна все-таки же у нас. Конечно, это, это порция, вот тебе витаминная бомба, вот этот вот салатик, да. он сделает свое дело. Итак, дорогие друзья, два прекрасных таких вот э, рецепта, два совета для завтрака, для обеда. Выбирайте кому да. уже как хочется и украшайте тоже как хочется. Ну, как вариант, пожалуйста, сегодня наши эксперты вам предложили. Да. Катюш, спасибо большое, спасибо удачного большое. дня. Ждем следующий вторник с новыми рецептами. Спасибо большое.